Хочу предложить вам вот такие симпатичные маленькие пинеточки, ботиночки. Всего с одной дырочкой, очень маленькие укороченные для новорожденного. Если у вас мало ниток, но очень хорошие, и вы не знаете, куда их применить, это идеальный вариант. Или один из вариантов, чтобы вот связать вот такие симпатичные ботиночки. Маленькие ботиночки для новорожденного. Сейчас я замерю. Они 9 сантиметров длина. Пальчики 4,5. Пяточка 4. Задняя часть пинетки до платформочки 4. Передняя 3,5. Глубина 3. Ширина мысика 4,5. Ботиночки выполнены без люверсов, если вы обратили внимание. Всего с одной дырочкой. Это для новорожденного, для малыша до 3 месяцев, может быть, чуть побольше. Если вам понравилась такая модель, оставайтесь вместе со мной и будем вязать вторую пинетку. Для работы мне понадобятся нитки двух цветов. Белый, он будет основной цвет. И вот такая меланжевая нить, это вискоза. Она оказалась тоньше, поэтому я буду добавлять белые нитки. Эти нитки похожи на ирис. В 100 граммах 530 метров. Буду вязать я крючком 1,75. Это основной крючок. Некоторые детали работ, например, как выполнить вот этот кант, чтобы его не затягивать. Когда я буду соединять две подошвы, я буду брать крючок большего размера. И для очень мелких и затянутых петель, мелких деталей или остатков, для того, чтобы спрятать остатки ниток, я беру крючок меньшего размера. Ножницы. 2 маркера. Маркеры я буду употреблять для передней части пинетки. Это для мыса и для убавления на мысе нескольких петель. И вот такая вот прослоечка. Это подручный материал. Я вырезала по размеру моей пинетки и буду использовать как вкладыш. Итак, я приступаю. Итак, я связала 2 подошвы. Подошвы у меня разные. Внутренняя сторона будет меланжевая, внешняя сторона будет белая. Вязание такой подошвы вы можете посмотреть на моем канале. Она состоит из 17 воздушных петель. По окончанию работы 72 петли. 2 подошвы, обе плоские, без мини-бортика. На моем канале вы можете увидеть подошву с мини-бортиком. Мини-бортик я буду формировать сейчас, в данный момент, так как я буду использовать вначале внутреннюю подошву. Это вот меланжевую подошву. Также я буду использовать шнурок, который я не буду показывать вам так же, как и подошву в этом видео. Вы точно так же можете посмотреть на моем канале. У меня есть видео по вязанию шнурка плоского и полого. Вот это полый шнурок, он кругленький. И есть плоский шнурок. Я приступаю к вязанию бортика вот именно с пестрой подошвы, потому что она у меня будет внутри. Вязать я буду крючком 1,75. Подошву располагаю таким образом, чтобы она была изнаночной стороной ко мне лицом. Крючком ищу условную середину. С лицевой стороны вкалываю крючок в первую петлю и в рядом стоящую. Вот таким образом, чтобы у меня получился уголок. Этим самым я буду и из поперечных петель формировать мини-бортик. Это мини-ряд. Это ряд, который я не считаю. Это который дает возможность для того, чтобы перейти в другую плоскость. Закрепляю. Делаю одну воздушную петлю. Подтягиваю нить. И во вторую петлю, которую я сейчас использовала, буду ее вновь использовать как первую петлю. И рядом стоящую во вторую петлю. Процедура эта будет повторяться до конца, пока я не закончу этот ряд. Вторая петля, которая была второй петлей, стала первой. И в рядом стоящую петлю вкалываю крючок и провязываю столбик без накида. Посмотрите, что у меня получается. У меня получается подготовительный ряд для того, чтобы ровно 90 градусов начать вывязывать бортик. Я провяжу этот ряд до конца и покажу вам следующий этап работы. Подготовительный ряд готов. И я приступаю теперь к вывязыванию основного бортика. Соединяю с самой первой петлей, соединительной петлей. И из этой же петли вывязываю вновь одну петлю. Теперь я буду вязать уже основной бортик столбиками без накида.
Мне нужно так провязать 4 ряда. Основной бортик, полностью бортик, будет состоять из 5 рядов. 4 ряда без изменения и 5-й ряд я на мысе буду убавлять петли. Я провяжу 4 ряда и покажу, как я в 5-м ряду убавляю 4 петли на мысике. Я провязала 4 ряда столбиками без накида и приступила к последнему 5-му ряду, где маркерами отметила центральные 20 петель. Вот в этом промежутке я буду убавлять 4 петли. Я уже начала вязать 5-й ряд, так как до маркеров нет никаких изменений. Маркер убираю, петлю под маркером провязываю столбиком без накида и со следующей петли начинаю убавлять петли. Я буду брать только за переднюю долю. Первый и второй, вторая полупетля. Провязываю вместе столбик без накида. Интервал между убавлениями будет 4 петли. 1, 2, 3 и 4. Следующее убавление. За переднюю долю первая петля и вторая петля. Провязываю вместе столбик без накида и вновь интервал 4 петли. 1, 2, 3, 4. Так мне нужно сделать 4 убавления. Я сделала уже 2. Я убавлю еще 2 петли, которые до маркеров, и провяжу до конца последний 5-й ряд. И бортик у меня будет готов. Бортик из 5 рядов готов. 4 без изменения и 5-й убавление 4 петли. Вот посмотрите, за счет убавлений произошел мягкий такой вот покатый мысик. Вот его уже видно. Видите? За счет убавления у меня вот произошел вот такой вот скос. Маркерами я отметила 32 петли. Этим самым я сделала разграничение задняя часть пинетки и передняя часть пинетки. Передняя часть пинетки состоит из 32 петель. Петли под маркерами в работе не участвуют. Эти 32 петли для боковинок и для мыса. Мыс я буду начинать с 8 петель и увеличивать до 14 петель. Значит, 32 минус 8 это будет 24. 24 поделить на 2 это будет 12. С 13 петли я начинаю вывязывать мысик. Мысик я теперь буду вывязывать так же, как и подошву, меланжевой нитью. Я добавила еще белую нить для того, чтобы добиться одинаковой толщины. Итак, начинаю вязание с 13 петли. 2, 4, 6, 8, 10, 12. С 13 петли за середину, только за заднюю долю буду вязать. Вот таким образом. Я думаю, вам видно. Первая закрепляющая петля, и из этой же петли вывязываю вновь петлю. Хвостик подтягиваю плотненько. Первая петля уже сформирована. Вторая. Одновременно ввязываю хвостик вязания. Третья. Четвертая. Я провязала 8 петель центральной, и теперь, чтобы быть уверенной, что эти 8 центральных петель на середине, я проверю с другой стороны. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Я ровно на середине, у меня по боковинкам осталось по 12 петель. Продолжаю вязать. Из середины петли провязываю первую соединительную петлю и вторую соединительную петлю. Без петли подъема разворачиваю вязание и начинаю вязать со второй петли. Первую петлю я перекрываю ниткой и начинаю со второй. 1, 2, 8 и последняя 9. У меня появилась новая петля. Завожу крючок с лицевой стороны и вкалываю его также в середину петли. Вот, посмотрите, в середину петли подхватываю нить, делаю первую соединительную петлю и вторую соединительную петлю. Без петли подъема разворачиваю вязание. Здесь уже хорошо видно первая петля и вторая. Я буду вязать со второй петли. Я буду прибавлять петли. 1, 2, 3, 8, 9,
10. У меня уже в работе 10 петель. Мне нужно, чтобы у меня было центральных 14. Я провяжу и прибавлю до 14 петель и покажу вам следующий этап работы. Теперь я буду вязать в длину, так как мы еще не достигли наших маркеров, но петли больше прибавлять не буду. Это означает, что у меня теперь в длину будет только по 14 петель туда и обратно. По-прежнему провязываю первую соединительную петлю и вторую соединительную петлю. Петли можно уже делать потуже, так как они уже в работе участвовать не будут. Первую петлю я перекрываю нитью, вторая петля вот эта и третья петля. Начинаю вязание с третьей петли. 1, 2, 3, 4, 13 и 14. Последняя петля, 14. С лицевой стороны все точно так же. За заднюю петлю поднимаю, делаю соединительную петлю и вторую соединительную петлю. С лицевой стороны уже четко видно. Вот она, первая, вторая и третья. С третьей петли начинаю вязать. 1, 2, 13 и 14, последняя петля. Так я буду провязывать до маркеров с двух сторон. Мы повстречаемся тогда, когда полностью мысик будет связан. Мысик я провязала до конца, до маркеров. Теперь я буду продолжать вязать язычок. Для язычка мне нужно добавить 2 петли. Я это сделаю в первой петле, первая и вторая петля, третья, 13, 14, 15 и из этой же петли 16 петля. Петля подъема. Маркеры убираю, мне они больше не понадобятся. Первый ряд я уже сделала, мне нужно провязать еще 7 рядов в высоту. Буду это я делать по-прежнему столбиками без накида. После 8 ряда я обвяжу язычок, чтобы он со всех сторон был ровненький. Это очень просто сделать. Я обвяжу его полностью и покажу вам следующий этап работы. Передняя часть пинетки готова. Мыс и язычок я провязала, обвязала его. Вот посмотрите, как красиво выглядит. Теперь приступаю к задней части пинетки. Язычок прячу вовнутрь, чтобы он мне не мешал. Перед тем, как полностью начинать обвязывать вот от этих 4 петель, которые мне понадобятся боковые, и открытые петли, мне нужно сначала провязать 2 ряда укороченных. Эти 2 ряда укороченные, они как раз дадут подъем задней части, увеличение задней части. Вот он, этот уголочек, чтобы пяточка не выскакивала из ботиночка. Ботиночки коротенькие, и чтобы как раз вот заднюю часть немножко увеличить. Как это делается? Вот эту петлю считать как первую, и буду с 5 петли начинать вязать. 1, 2, 3, 4, 5. Вот с этой петли. Это будет у меня первый укороченный ряд. У меня будет 2 укороченных ряда. Первая петля закрепляющая, и со следующей петли начинаю вязать укороченный ряд. Одновременно прячу хвостики в вязание. Петли я не считаю, которые я буду провязывать. Я буду ориентироваться по боковинкам. Я начинала с 5 петли, значит, у меня с другой стороны должно остаться последних 4 петли. Перехожу на другую сторону. И теперь смотрю, сколько мне еще осталось. 2, 4, 5 и 6. Вот эта петля, столбик без накида. И вот последняя петля будет соединительная. Вытягиваю петлю до той величины, чтобы мне можно было протянуть полностью через эту петлю пинетку. Мое изделие затягиваю вот так. И начинаю вязать изнаночный ряд со второй петли. Сделаю я это вот таким образом. Точно так же я буду ориентироваться по другой стороне, чтобы у меня осталась последняя петля не провязанная. Подходим к завершению. Вот осталось последние 2 петли, и вот эту предпоследнюю петлю я провязываю соединительной петлей. Вытягиваю нить, обрезаю ее. Чтобы она вот так не торчала у меня, я ее поддену крючком меньшего размера, чтобы она в следующем ряду ввязался в вязание. Вот посмотрите, что получилось. Вот такой подъем.
Теперь я приступаю к вязанию уже полностью задней части пинетки. Я буду это начинать с третьей петли, вот с боковинки 1, 2 и 3, вот с этой полупетли. Закрепляющая петля и провязываю вновь, чтобы у меня было с каждой стороны равное количество петель. Еще одна полупетля и выхожу уже на основные петли. Так, вот мы подошли к первому укороченному ряду. Так как петля была не полноценная, а только закрепляющая, я вот из этого ряда, который я вяжу, я провяжу петлю, столбик без накида, и выйду наверх. Посмотрите, что получается. Теперь мне надо еще сделать таким образом, чтобы у меня пяточка была закругленная. Значит, вот в этом ряду мне нужно убавить на пятки одну петлю. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. 6 петель еще. Вот я дошла до середины. Так, будем ориентироваться. И пропускаю одну петлю. Через петлю провязываю. Петельку эту сделаю немножечко поплотнее, чтобы она была одинаковая вот с предыдущими петлями. И перехожу на другую сторону. Точно так же опускаюсь вниз. И теперь нужно с этой стороны, точно так же, как и с той, захватить вот эти половиночки петель. 1, 2. Вот посмотрите, что получается. Вот пока вот эта часть очень хорошо заметно, что поднимаемся в горку. Но при вязании последующих рядов вот это все потихонечку сглаживается. И вот такого выступа уже не будет. Ориентируемся, чтобы у нас петельки были параллельны. Все отлично, все правильно. Петля подъема. Разворачиваю вязание и буду вязать со второй петли. Вот первую петлю пропускаю и со второй петли провязываю второй изнаночный ряд. В изнаночных рядах я буду с каждой стороны убавлять по одной петле. Вот так. Так мне нужно провязать 4 ряда. Я провяжу 4 ряда и покажу вам следующий этап работы. Я провязала 4 ряда в высоту. Вот что мне получилось. Вытянула петлю, сделаю ее еще больше, для того, чтобы протянуть через вот эту петельку мою пинетку. Таким образом. Нить я не обрезаю, я ее только затягиваю, узелок. И беру еще одну петлю из боковинки, половиночку. Делаю протяжку. Делаю мне нитку свободно, чтобы ее не затягивать. И обвяжу полностью заднюю часть пинетки. Один, два, три, 4, 5. Перехожу на эту плоскость, буду обвязывать полностью пинетку. Из самой верхней петли, с одной петли вывяжу 2, чтобы вязание не затягивало. Обвяжу ее полностью до конца и буду ориентироваться по этой стороне, чтобы у меня на боковинку было 5 петель. Я обвязала пинетку полностью, оставила маленькую петельку. И вот с этой стороны также возьму еще одну полупетлю, как я брала вот с этой стороны. Подбираю свою петельку, провязываю вместе, закрепляю. И буду формировать петельку, дырочку для шнурка. 1, 2, столбики без накида, 2 воздушные петли, петлю пропускаю, и начинаю обвязывать
полностью и верх пинетки, и вот эту сторону формирую одну петельку, как и здесь. Обязательно ориентируюсь, чтобы у меня петля была параллельно. Я начинала 2 петли, столбик без накида, я должна закончить 2 петлями, столбиками без накида. Я провяжу этот ряд и покажу вам следующий этап работы. Я провязала до конца этот ряд, сформировала с каждой стороны по петельке. Как узнать, что они именно параллельны друг другу? Складываю пинетку пополам и вот крючком помогаю себе, действительно ли петельки у меня симметрия соблюдается. Я также оставила петельку небольшую и теперь буду закреплять вот эту петельку для шнурка, чтобы она была более-менее стабильная. И вот эта первая петля, которую я уже использовала, вкалываю вновь крючок и подбираю свою петлю, которую я оставила. Провязываю вместе, вот так, закрепляю. И я обвяжу еще раз мое изделие. 2 столбика без накида из арки. Формирую петельку уже стабильную такую. 2 столбика без накида. Все остальные столбики без накида. И тем самым я сформировала уже устойчивую петлю, которая не порвется и не растянется на такие большие грандиозные величины. Вот посмотрите. Я обвяжу этот ряд до конца и покажу вам следующий этап работы. Итак, я обвязала свои петельки. Посмотрите, какие они красивые стали. Также оставила маленькую петелечку и буду вязать последний заключительный ряд. Я считаю его одним из важных рядов, потому что это ботиночки. Петли открытые для того, чтобы они не растягивались в процессе носки. И вот эта часть не стала свободной, а это для ботиночков важно, так как часть вот эта растянется и ботиночек будет постоянно спадывать. Поэтому нужно закрепить вот эти последние петли. Я вкалываю крючок вот в ту самую последнюю петлю, которую я уже использовала. Забираю свою нить, провязываю вместе и без петли закрепления, петли подъема, просто вытянула на изнаночную сторону, начинаю закреплять свое изделие. Делать это буду соединительными петлями. Петельки нужно делать не тугими, но и не очень свободными. В этом случае я обычно говорю, лучше сделать петлю немножко потуже, чем ее сделать очень свободной, потому что изделие растянется и будет ботиночек хлябать. Я укрепила кант, он у меня стал толще по отношению вот к этой части. И плюс этими соединительными петлями я не даю растянуться. Я провяжу этот ряд до конца соединительными петлями, сделаю вот такой чудесный кант. У меня снутри будут соединительные петли вот так выглядеть, а с этой стороны как стежочки. Я обвяжу до конца, обрежу нить, спрячу ее и покажу вам следующий этап работы. Итак, я обвязала полностью свою пинетку. У меня есть такой кусочек поролона. Я сейчас его вставлю вовнутрь, чтобы более-менее симпатично смотрелось. Немножко расправлю. Вот посмотрите, что получилось. Я почти уже в завершении своей работы. Мне осталось сделать вот эту декоративную полосочку и привязать вторую подошву вот этой меланжевой нитью. Сначала я провяжу вот эту полоску декоративную. Я уже наметила, так как у меня уже одна пинетка связана. Делается это соединительными петлями с внутренней стороны, чтобы снаружи появились вот такие симпатичные стежочки. Это очень легко. Сложностей это никаких не представляет. Вот я обвяжу ее полностью, спрячу хвостики и покажу, как я привязываю подошву. Вторую подошву. Полоска готова. Теперь мне осталось заключительный этап моего вязания. Это привязывание второй подошвы. Крючком намечаю точку, вот откуда я начинала вязать. Беру вторую подошву и соединяю эти подошвы. Прижимаю пальцем. Вот таким образом и начинаю обвязывать со стороны ботиночка соединительными петлями. Вот таким образом. Я вяжу очень плотно, так как я вязала все изделие крючком 1,75. Вот эти петли должны быть очень свободные, чтобы не стянуть подошву. Поэтому я возьму крючок большего размера. У меня крючок на 2,10. И буду обвязывать полностью по кругу свое изделие соединительными петлями. Вот так.
За счет соединительных петель, получается, этот кант усилится, он станет немножко толще. Очень важно взять полностью за полную петлю, чтобы везде вот эта толщина подъема была одинаковая. Вот это полная петля и это полная петля. Вот так. Но когда вкладыш будет, ее можно сгибать вот таким образом, ее можно сгибать вот таким образом, вот таким. Очень гибкая, очень пластичная. Это пластик такой приятный, хороший. Видите? Я провяжу примерно вот этого расстояния для того, чтобы вставить вот эту прослоечку. Ну вот подошва готова. Я ее полностью обвязала. Шнурок я сделала очень маленький. Если вам интересно, я ему могу замерить 30 сантиметров. Вот, так как у меня в этот раз не будет люверсов, изделие готово. Помогаю себе крючком, так как петельки еще новые, затянутые. Вот она вторая пинеточка. Посмотрите, какая пара великолепная получилась, какие веселые, симпатичные, маленькие, прям малепусенькие. Вот со стороны подошвы, за счет того, что я вязала соединительными петлями меланжевой нитью, вот появились вот такие вот симпатичные стежочки. Получайте удовольствие от вязания, радуйте своих близких, друзей. До следующих встреч, до свидания.